По инициативе президента в Украине увеличено количество социальных работников и появились районные центры соцпомощи. Наши корреспонденты побывали на открытии нового помещения центра социальной работы в коммунарском районе. Чтобы помочь всем, кто оказался в сложной жизненной ситуации, сейчас центры социальной работы с населением есть в каждом районе города. А социальные работники теперь, как участковые врачи, курируют отдельные семьи и проблемы. Эти центры не только здесь созданы, созданы во всех семи районах города Запорожья. И сегодня мы четко понимаем, что мы пошли правильным путем, потому что еще два года назад служба социальной помощи она составляла всего лишь 15 человек. Но конец 2020 2012, начала 2013 года по инициативам президента Украины начала развиваться сеть таких центров. Чтобы оказать помощь всем, кто в ней нуждается, в Запорожье штат специалистов по социальной работе увеличен более чем на 100 человек. В коммунарском районе прибавилось двое сотрудников, и прежнее помещение не могло обеспечить нормальную работу центра. Кабинеты были все заняты, и необходимо было свободное пространство даже для тоже психологической консультации. Потому что клиенты, когда приходят, они приходят со своими проблемами, наболевшими. Теперь коммунарский районный центр соцработы находится в другом просторном помещении по адресу улица Космическая, 87. За счет госсубвенции и частично местного бюджета здесь уже сделан ремонт и закуплена большая часть мебели. Теперь, говорят специалисты центра, смогут полноценно работать, проводить тренинги и уделять должное внимание всем посетителям. Сегодня здесь на учете состоит порядка 80 человек.